Итак, если я не ошибаюсь, сейчас 12 марта 2016 года. А что это значит? Это значит, что сегодня день рождения у Анастасии Петрашиной, ранее известная как Пастушок. Ну что, думаю, в этот день, в твое 18-летие, можно вспомнить, какой ты была, какие-то наши фотографии, которые я нашла и отыскала у себя на компьютере. Их достаточно много, как мне кажется. И давай-ка каждую обсудим. Кстати, там будут и некоторые видео. Итак, поехали. Я уверена, что ты уже и забыла об этих фото, но они все еще у меня есть. Не знаю, какой-то год, по-моему, даже 2010. Но ты тут просто шикарная. Ну что тут скажешь? 11-летние богини. А следующую серию фото назовем моделька. Вот моделька-патриотка, а это моделька летунья. Ну или бегунья, тут как бы непонятно. Так, дальше у нас моделька на дереве, моделька с шариком, моделька с улыбкой, моделька у фонтана, моделька солнышко. О, а вот это вот крутая фотка. Тут моделька учит другую модельку. Просто комбо. А еще ты меня обижаешь. Дура, она дура. Ее уши. А еще подсматриваешь за мной. Фу, как некрасиво. Ты не видела, что я сделала? Я такой спокойный человек. Ага, мы так и поняли. А что ты скажешь после этого? Вкусно! Ток-ток-ток! Good morning, mother. Так, все, ты отсекай. Привет, привет. Это канал чей-то там. Ну, короче, какой-то там Fashion Flash, или как тебя зовут? Fashion Flash. Как? Fashion Flash? Да, Fashion Flash, да. Вот, и мы тут, короче, гуляем, вот она там прется где-то, вот она. Я знаю, что она это все не выставит, конечно, потому что ей там, ну, типа, это не модно, это не круто. Ой, меня не видно, Это круто, это не модно, это не круто, но она просто не шарит, как нужно видео снимать, поэтому я ее учу. Вот смотри, надо вот так вот, надо говорить все, что думаешь. Вот мы идем, вот тут наша набережная, там Ашан, Ситимо, вон лимузин, смотрите, Ауди. Крутой, да? Да, всем привет, вот и я, наконец-то, до меня дошло дело. С вами поздороваться. До тебя дошло дело. Ромашковое поле. Уху. О, я на фоне ромашкового поля. Ты блогер? А ты хочешь на фоне? Ой, Настя на фоне ромашкового поля. У-у-у. О, кстати, тоже, блин, смотри мне, как я прыгну, попробую. О боже, ее сфотать, она каждый раз меня просит сфотаться. Сфотай. Мне, конечно, не сложно. Вот, держи. Hi guys! Вот это ты Сегодня англичанка. Мы едем на 4 дня на море, и я вас беру с собой. Ух ты ж, блин, спасибо! Короче, это наше любимое лето, наше самое лучшее лето. Давай вспомним самые крутецкие моменты. Я иду с антенной, чтобы не потерять связь. Ну вот, опять обзываешься. Мы идем купаться. О, а это наша таблетка. Вот это чувство, когда ты сидишь и у тебя отрывается голова. Это было нечто. Больше туда никогда не пойдем. Ну что? Это просто какой-то кошмар. Тебе понравилось? Нет, понравилось. Оно, блин, так голову трясет, так, вот так вот, это как будто сейчас оторвется.
Нам попался протухшее яйцо или маслянистый попкорн. Давай. Готово? Откусываем? Да, мы надкусываем, да. Ладно, Выражение раз, лица, два, видно? три. У меня попкорн. Если протухшее яйцо, то почувствовал. У меня такое протухшее яйцо, как попкорн. Поменяемся. Такая крутая, прям что ты. Третий. Мы сегодня уже третий день. Сейчас вышли на пляж. Я делаю очки сестры, чтобы видеть хоть что-то, что я снимаю для вас. Вот мое жирное тельце рядом со мной припарковалось. Ну вот, опять обзываешься. Какое жирное тельце. Такая. Ну, есть лишние Да, килограммы, и четверочка. что? Из 10. Ну такая, нормально. Был ливень, и сейчас солнце, потом мы не знаем, что будет. Короче, да. А вообще, я тебя очень-очень люблю. И вот тебе фото доказательства. I didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, flower on and when. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we? А вообще, мало кто знает тебя настоящую. Они не знают твою любовь к смурфикам. Они не знают, что в тебе есть что-то необычное. Но я-то знаю, от чего ты получаешь истинный кайф. Никогда не скрывай свою яркость, позитив и страсть. Смотри, это ты фоткаешь еду, это ты думаешь о еде, это ты уже поела, ты довольная, ты запостила еду. О, Господи. Siri not available. Connect to the internet. Мы нормальные. Мы ненормальные. На потанцовке. Блин, подожди, я не настроена. Убери. Тебя не видно так. Ну, в смысле, ну как-то и двойной эффект. Как-то вот так вот будет круче. Настя, даже если ты меня не видишь, ты меня слышишь. Скинь мне фотографии, я тебя отстану, но я же плачу. Успокаивайся. Надо же поздороваться сначала. Сейчас спокойно. Сейчас поздоровайся. Я, потом ты. Так, все, молчи. Всем привет! Что молчишь? Женя, ты говоришь всем привет! Нет! Сейчас я говорю всем привет, ты говоришь всем привет тоже. Там, привет! Всем привет!